Нещодавно фахівці Херсонського водоканалу оперативно локалізували виток води на території обласного кардіологічного центру по вулиці Суворова. Після ліквідації витоку керівництво кардіоцентру звернулось до адміністрації водоканалу з проханням прокласти нову ділянку водопроводу замість існуючої, щоб виключити аварійну ситуацію у майбутньому. Працівниками водоканалу було вручну вирито траншею довжиною 20 метрів та глибиною 1,5 метри, у якій і було розміщено нову пластикову ділянку водопроводу. Під час виконання робіт водопостачання кардіоцентру відбувалося завдяки резервному воду. Тому персонал і пацієнти не відчули ніяких незручностей. Крім того, роботи були виконані дуже акуратно, та не порушили зразкового порядку на внутрішньому дворі медичного закладу. Навірно. больше 30 лет, потому что я здесь 30 лет работаю, а еще начинали сотрудничать, когда я заведовал поликлиникой номер один Водников на Ушакова. Значит, сотрудничаем э, очень, я скажу, плитно сейчас на украинской мове. Всегда мы чувствовали плечово э, плечо водоканала в виде технической помощи как раз в те моменты, когда сложно и тяжело. Или нет воды, или наоборот ее много затапливает. Мы дружили с Владимиром Григорьевичем, когда он был руководителем. <как> дружили с нынешним заступником мэра города, находили общий язык казаковым всегда и техническую помощь и просто подсказку как поступить в такой ситуации но вот сейчас уже и с чемерисом сотрудничаем потому что жизнь продолжается в тесном контакте работали с ныне покойным тимуром джексоновичем царство ему небесное душевный был человек, очень отзывчивый. В любое время бывало, что зимой и, и, ночью подымал, и просил помощи. И все решалось. Слова благодарности Васильевичу, что он отозвался и на этот раз, я имею в виду начальника водоканала Чемериса, прислал людей, мы познакомились с новым начальником вашей службы, Александр Сергеевич, да, новый, Удрявченко. вместо Тимура. Надеюсь, что будет и в дальнейшем, что мы за, за день, а может и за полдня исправим эту аварию, будем с водой больнее, пока это не чувствует, потому что другая нитка водопроводная, слава богу, при помощи тоже Тимура в свое время восстановлена, работает. Так что, кроме слов благодарности и пожелать им долгих лет жизни и наше кардиологическое пожелание, чтобы долго и ритмично их сердца бились на радость с друзьями близким. Я дро ничего не могу сказать э, по службе водоканала. Только слова благодарности, как руководитель за сотрудничество, за содружество в действии. Мы где-то напоминаем команды спасателей, мы в одном плане, вы в другом. Так и жизнь проходит, да.